you Красно, дякую. Це була е, Анна Дика із піснею Любіть Україну. Навіть хочеться тобі трошки поаплодувати, молодець. <плат> сідай, сідай разом з батьками. Сьогодні Аня до нас не сама при, прийшла, лише е, з патріотичними піснями. Сьогодні вона прийшла з сім'єю і сьогодні у нас в гостях Михайло та Марія Дики. От е, Аня, коли співала, вона так поглядувала на маму і, і на тату було видно, що вона займається музикою с вами. Правильно? Так, да, так. Да, да. Тебе описано, какая ей история, с кем она взялась? Я знаю, что взялась она еще давно. <свят> ну да, мы готовились просто к концерту, присвященный до э, Тараса Шевченко, до, до свят Тараса Шевченко. Вот. И <свят> так получилось, мы искали, какую же песню ей спеть. Ну и никак не получалось нам найти, как-то так и вдруг я... Нашла в интернете эти слова, искала, кто же автор, смотрела очень много, люди писали, что, ну, это не знают, или это Тарас или mm -hmm. еще кто-то, то есть люди не знают, кто автор. Но мне эти слова очень понравились, и вот мы решили написать на нее музыку, и поэтому... Класс, вот вот, музыка, да, да? это музыка. Да, это наша музыка, и вот так родилась у нас эта песня. Мені здається, що взагалі сім'єю співаєте, і ми ще вас сьогодні почуємо. Сьогодні я запросила цю сім'ю не даремно, не тому що сьогодні свято, сьогодні е, прекрасне свято Пейсах. Ось є, е, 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 Марія та Михайло вони служителі Мосяцької общини. Вони можуть більше розказати, оскільки вже я так розумію, святкують його не один рік. Розкажіть, як відбувалося ваше перше святкування пейсаху? Ну, первый, как бы пейсах, который у нас был, может быть, он не так был, не так правильно, как должно быть, потому как название ужина на на пейсах, ну, еврейское слово седер, седер, что значит порядок, то есть определенный порядок существует проведения пейсеха, это несколько блюд, которые готовятся для этого праздника и каждое блюдо имеет свое м, значение историческое, духовное, ну, и на, ну, такое как наставление. Сам праздник это и притча, и история, и можно сказать это слово Божье, это заповедь праздновать этот праздник. Ну, вот, мне кажется, что еще много наших зрителей еще не знают какая история этого свята и что самое вы святкуете. Расскажите, пожалуйста, откуда оно вообще пошло. Ну, Пейсах — само слово значит перескочить или пройти мимо к чему же от чего же отталкивается это слово о чем говорит как бы что пройти или что проходит мимо mm -hmm. ну в первую очередь комментаторы говорят что это смерть прошедшая мимо домов тех кто воспользовался словом через моисея и помазали косяки дверей кровью кровью аганса и смерть ангел смерти прошел мимо этих домов и другие э, люди Египта, Египет это образ э, этого мира, образ зла, и фараон как образ ну, Хасатана, ну, противника Божьего. А остальные люди, которые этого не сделали, у них погибли первенцы. И вот это прохождение мимо, то, что Господь помиловал и не прикоснулся к домам тех, кто принял Его Слово, это прохождение мимо называется Песах. Які можливо напевно запитаю вас, які традиції святкування цього свята? От я почула, що якісь страви обов'язково повинні бути. Що, що, що ви там готуєте? Ну, таких вот э, таких вот как таких обязательных блюд нету. Вот, ну в первую очередь, что мы делаем, это убираем в доме все квасное, потому что, э, как известно, что на бесах э, ничего нельзя есть квасное, то есть квасное это куда ходит дрожжи. Угу. Вот. Чего? Потому что Но, квасное это образ э, тоже греха, ага. образ зла, образ зависти, все остальное. А пресный хлеб это образ чистоты и святости, потому что в пресный хлеб входит только одна мука, вода и огонь, как бы это тоже такие образы. Вода и огонь это то, что, через что придется пройти всей земле и всему человечеству и каждому человеку, потому что как всемирный потоп уже был, значит еще грядет и как бы. Конец света, некоторые об этом часто как говорят. Что, да, mm -hmm. будет и огонь. А, и хлеб этот, чистота, это, то есть туда не домешивается ничего другого. И хлеб это слово Бога. То есть ничего лишнего добавлять туда нельзя. Но в заповеди написано, что на столе должно быть обязательно агнец, то есть принесенный жертву ягненок или козленок. Mm -hmm. Также там должна быть маца, хлеб пресный. И третий ингредиент такой, или третье блюдо, это горькая трава. Если эти, об этих трех вещах не упоминается в АГАДе или не упоминается во время праздника, считается, что Пейсах не был проведен. Uh -huh. Но... Но это тоже все блюда, это они считаются как прообразом. Uh -huh. То есть это нет такого обязательного, что вот именно на этот праздник, именно эти mm -hmm. блюда. Просто для того, чтобы рассказать своим детям историю, mm -hmm. э, евреи, они э, да, в, да они использовали эти блюда как прообраз того, что происходило в Египте. Вы знаете, я вот недавно тоже читала информацию про то, что как раз кошерная еда, про которую вы говорите, она является очень полезной. Вот были проведены исследования и показали, что она, кроме того, что э, она кошерная, она надзвучайно полезна и Здорова їжа. Да, да. От, так що Мені здається, що це дуже гарна традиція. Я знаю, що ви сьогодні підготували е, ще пісні на євриті, mm -hmm. так? і так, можете так. нам виконати. Да. Да. Попрошу. Увеко сюди рушала. Деша моим Беарец де и Юда, Увы, Хосут и Рушалаим. Коголь Сосон, Веколь Симха, Коголь Хатон, Веколь Кала. А, а, Коголь Сосон, Веколь Симха, Коголь Хатон, Веколь Кала. Будет слышен в земле, Иерусалима будет слышен земле иуды и на улицах Иерусалима голос радости и, голос веселья, голос и веселья голос невесты и жениха голос радости и веселья голос невесты и жениха мои

Дуже гарна, дуже гарна пісня. Я не все зрозуміла. Я там, чула, там невеличкий переклад був. Ці yeah. пісні, ви знаєте, от тирусь на вас видно, що у вас це жива така віра. В, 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 воно щось навіть і впливає це як стиль життя, напевне. Так? Скажіть, як, як чи можливо це якось вплинуло на ви все життя е, таким чином і святкуєте ці свята, і вірите в Бога? Чи це в якийсь момент до вас прийшло? Ну, это, скорее всего, что даже не так, чтобы сказать, что стиль — это смысл жизни, угу. потому что э, если читать э, Библию, да, особенно вот э, то, что учит Тора, и жить по Торе, то mm -hmm. это, разумеется, старый заповед. Да, это mm -hmm. да, это старый завет. И вникать в это, вы знаете, там очень много мудрости, которые касается не только общения между людьми, а также общения вот в семье, с детьми и с мужем. А, а вот насчет того, что как как это все произошло, ну, да, у нас родители, они были верующие, они есть, слава Богу вот но а еврейство сам этот еврейский вопрос он ну открылся нам буквально ну, не, не так как лет 10 назад да это ну, так у меня был короче период такой в жизни когда у меня была ну, болезнь очень серьезная это кожное заболевание с которым врачи до сих пор мало что могут сделать и однажды в комнате просто просто сказал вслух Боже, если ты есть, исцели меня. И на протяжении семи дней очистилось то, что не, не лечилось уже годами. И гормональные мази, и все остальное. Господь просто очистил меня за семь дней. И так постепенно я начал приходить к нему. Я пришел в еврейскую общину, потом приняли твилу вместе с женой. Твила mm -hmm. это водное погружение. Mm -hmm. Это, кстати, не совсем. Ну, как... Некоторые думают, что это христианский обряд, водное mm -hmm. крещение, но на самом деле это чисто еврейский традиционное твила, водное погружение, mm -hmm. Mm -hmm. которое делается постоянно. Вот. И так вот мы и пришли, можно сказать, к духовным корням. Ну, а когда уже мы пришли к этим духовным корням, вот, у нас тоже была проблема. Мы не могли иметь детей. Вот, у нас была несовместимость резус-фактор и группование, несовместимость крови. Mm. Вот. И... У меня четвертая положительная, а у жены вторая, вторая отрицательная. отрицательная. И резусный, да. и, ну, и групповой конфликт получался. Мы потеряли первого ребенка. Из-за из этого. этого да. Ну врачи мне в один голос говорили менять и мужа. Mm -hmm. То есть они сказали, или у вас будет нездоровый ребенок следующий, или да. вы просто не сможете родить. Mm -hmm. И однажды мы просто опять встали на колени и сказали Боже. Ты же можешь. Или мне, вдруг меня побудил Господь, сказать так, или мне группу крови поменяй, или ей. Угу. Она опять забеременела, сдает анализы, первая положительная группа крови. Забеременелась вот, группа крови. Да, и и, ретус, вот это, чудеса, и группа, да, И вот да, это да, чудо да. здесь сидит. И вот это чудо у нас Чудеса исхода, здесь рядом. Чудеса исхода не прекратились. Угу. Меняется человек. Ведь многие и тогда не послушали, угу. что было сказано. И было 10 язв. И это видели все и мошка, и тьма, и кровь в воде. Это все видели. Но не все послушали, не все покрасили косяки. И не все поверили. Кровью. да. Хотя были египтяне, которые поверили в то, что Бог великий, Бог Израиля. И присоединились к народу Израиля. И вышли великих, вместе да. с народом Израиля из Египта. Прекрасно. Аня, у нас сегодня Мухчейт, программа про Наню. Зато она заспевала очень хорошо. Тебя, наверное, батьки очень любят. Скажи, что тебе больше нравится в этих песнях? Мікрофон. Те, що це вся сім'я збирається разом. І не треба йти в школу. Думаю, це найвеселіше. Попрошу вас ще заспівати. Трошки якусь схожу пісню ви підготували, так? Давай отут. ציין מים אל הרים, מאין יבוא עזרי? עזרי מי יבשר, עושה שמיים בארץ, אל יתן למוט רגליך, השם שומריך, השם שיחה, על יד ימיניך. יומם השמש לא יקה ככה, ויריח בלילה. השם ישמור אותך מכל רע, ישמור את נפשך. השם ישמור צדך ורואיך, מעתה ועדה. se shamai varets aliten la motra glekha alianum shobrekha i nela yanu la loy shan shomer israel ashem shomrekha ashem secha aliad yeminekha yomam hashemesh lo yakeka Звучит гарно Расскажите про эту Это песня восхождения. Один из псалмов Давида. «Господь не спит и не дремлет, всесильный Бог Израиля, и не оставит тебя, и не покинет тебя». Ну, как 23-й псалом, как 90-й псалом, такая же у него значение есть для каждого еврея. Ну а для нас, для украинцев оно тоже очень актуально, потому что независимо еврей ты или украинец, или ты русский, или ты американец, без разницы, если ты уповаешь на Господа, искренне веришь в Него и надеешься на Него, Господь то точно отвечает, так Бог да? отвечает Господь и не, молитвы, молитвы, и не оставляет и ни Его, ни Его семью, ни Его страну. Так що може будемо бути... сподіватися на це. І зараз у нас в Черкасах на Соборній площі, Щонеділі неділю проходить молитва на колінах за Україну. І да. Досить багато людей, досить багато церков приходить для того, щоб все-таки помолитися до Бога за країну, за нашу ситуацію країні, То будемо сподіватися на краще. Вам дякую, що завітали до нас. Пасіду так вам. гарно заспівали. Це було і цікаво, і приємно. І вітаю вас, святом. Вас святом. Ну, а наш ефір триває. Не перевикайте канал, Дарі. нас теж буде цікаво.